это результат огромного труда в течение многих лет. Это не выстрел, это многолетний титанический труд. Учиться трудно, это всем понятно. Но в последние годы красный диплом изменился по положению. Куда входит? Первое. Обучение в университете. Второе. Ответы на экзаменах. И третье помощь другим студентам и забота о них в студенческих радах, на конкурсах. Поэтому у нас очень часто на ученых советах, на малых, на наших институтских и на больших, мелькают одни и те же фамилии. Я сейчас все перечислять не буду, но Бойченко, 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 Беляева, Беляева, Беляева. Здесь нет жила, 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 перечислять всех не буду. Дети, я, я еще раз повторяю. Вы уже не дети, но вы нам родные. мы вами всеми очень гордимся. А вами так вообще втроем нет. Вы понимаете? Поэтому, может, что-нибудь ее там скажет. Пожалуйста. Диплом, кстати, Алиса Андреевна. слово Лет одного фильма создает студента, то ролики, то еще что-то. И вот я не понимаю, видимо, вот между делом вот у нее такое чудо появилось. Ты не хочешь так? Посмотри, Любишь маму? Мама любит. И за все, за все, за все, за все фотографии. Спасибо большое нашим э, педагогам, нашим родителям, нашим детям маленьким, потому что у нас, у нас в выпуске очень много детей, не только у меня, да? да. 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 Всем все, большое-большое спасибо за все уроки, за все советы, за все поддержки, за все руины, за все, за все.